Я рекомендовал моему клиенту ничего не говорить. Скинхед. Он будет молчать. Ничего. Я вообще не очень верю словам. По статистике, человек за 10 минут беседы трижды лжет. И учтите, это обычные люди, а не те, кто планирует взорвать храм чернокожих. Может быть, это церкви поменьше, в черных пригородах. Полная чушь. Молчи. Что, если нам поискать в Саутбридже? Нет, я пошутил. Его мы пропустим. Будем искать в Лоудоне. Как вам это?